Сын, ты мой охранник веры. Ты сохранен, испытан, быв. Через давление и нервы, истоки истин не забыв. И заживляя жизни шрамы, ты смотришь так же мне в лицо. Все трагикомедии и драмы теряют смысл, когда со мною ты одно. В том месте, где теряла вера силу, нет прикосновения моего. Но я соделал тебя сильным для перенесения всего. И я провел через горнила для смелости и трезвости в пути, для несгибаемости мысли под натиском штормов и тишины. Ты склонен к одиноким размышлениям, улавливая нити истины моей. И, находясь в потоке созерцания, не потеряешь бдительности к ней. И я хочу тебя поставить против инакомыслия и профанации, и лжи. Я не желаю, чтобы дела плоти торжествовали в теле. Ты со мной учи. И вот в тебе, подбадривая, поднимаю для воинов моих царственности рев. Ты мной готов, уж это знаю. Ты офицер мой, посмотри, каков. Сейчас, затачивая зоркости основы, сосредоточаю зрение твое, чтобы ничто тебя уже не сбило. Записывай воззрение свое. И я с тобою в одном теле переверну вверх дном во многом мир, чтобы сыны и дети все успели отпраздновать со мною пир.